Привет, ребята. Ну вот, в телеге обсуждаем сегодня по поводу аренды, то есть длительной. Да, кстати, подписывайтесь, ребят, на телегу, то есть как запасная площадка, потому что с YouTube неизвестно, что будет. В общем, в описании ссылка, то есть, вот. В общем, подписывайтесь, вот. Понимаете, ребят, какая ситуация? Идет какой-то прогрев, то есть с каждого утюга сообщают, как сейчас, вот сейчас прямо вот страшно растет длительная аренда, блин. Вот. А там в чем как бы ситуация? Сейчас на Ваське освободилась квартира двухкомнатная. Она, как бы я с ней не работаю, это, в общем, там родственника квартира. Вот. Можете зайти, он Железноводская, 32, вот за 80 тысяч она там выставлена. Вот, там агенты сдает Наталья Ивановна, в общем, не суть. Это все это живой вариант, там, то есть там люди, владельцы, там, миллионеры, никуда они сюда не приедут, там им, в общем, не суть. Суть в чем? Вот идет вот этот прогрев, что сейчас вот цены уже выросли на 30-40 там процентов на эту длительную аренду, блин. Вот. То есть с этой квартиры 16 числа съехали люди. Вот. Ну, там жили эти студенты, в общем, учеба закончилась, что им там платить за пустую квартиру. Вот они уехали, они жили там по 70 тысяч. Если кто не в курсе, в Питере арендная плата вот 70 тысяч плюс коммунальный, 8. Ну, короче, не суть, вот. Если вы думаете, что, опять же, они только рассказывают, что в Москве растет, так нет, вот, публиковал вчера в Телеграм-канале, то есть там научные исследования, больше всех аж в Питере выросло, блин. Что-то там на 40%, что ли, вот. Что-то, ребят, мне кажется, что-то где-то пиздит, потому что отклика, на эту квартиру, то есть, которая сдавалась за 70, и хорошо, сейчас же вот произошел дикий рост, вот он идет, то есть, вот этот прогрев со всех утюгов, там, какой рост, вот оно выставили 80, не 100, не это, 70 и произошел рост, так за 80 ее, оторвать должны, правильно, как я понимаю, или нет, или я вообще что-то не понимаю. При этом, смотрите, какой, разброс там, вот этот великолепный, как его там, Харыгин там, рассказывает, что скоро вообще однушка в Москве это 100 тысяч рублей. В то же время, ребят, например, Смирнов говорит, что у него заметка, что какая-то квартира там стоимостью, в Москве 15 миллионов, там на рынке аренды она 50-60 тысяч рублей. То есть, а еще, почему не доверять, например, там, господину Смирнову, то есть, знает, наверное, о чем говорит. Вот. Люди у меня жили, вот, да, они, кстати, в чате состоят, вот, с Москвы, вот, на Железноводской. Вот, они сказали, вот, они снимают, например, в Москве, там, вроде Треху, там, Сталинку, там, на ККП хороший район, проще, там, что-то 95 тысяч или 90 тысяч рублей. То есть, вот реальные кейсы, блядь. А ты потом заходишь, там, в интернет открываешь, и что-то вообще непонятное. Тебе рассказывают, что на самом деле все там сейчас дико бешено растет. Да хорошо, если оно, сука, дико бешено растет, так какого хера не берут, забирают эту двуху, блядь? Ну, же растет все люто, бешено, дико, блядь. Вот. Ребята, у меня, знаете, такое большое подозрение. Вы, кстати, в той же телеге или можете в комментариях писать там вообще свои реальные кейсы, за сколько вы вот снимаете, например, или за сколько вы сдали. Понятно, что там как бы набегает вся эта инфо-цыганщина. Тут и сегодня в телеге там бегали, рассказывали, что вот были дешевые квартиры в Питере по 100-200 тысяч. Сейчас ничего нет, они, видимо, по миллиону стали стоить или по 3. Даже обсуждать не хочу. Это бля, этих риэлторов, просто плевать от них тянет. Там даже вот эти их понты, вот эти сраные. Вот. Так что вот, у меня, ребят, подозрение, судя по этой двухе, по Ваське, то есть я-то сам рынок пощупаю где-то там к концу августа ближе, то есть, вот, когда сливаться буду с этого, по сутке, вот. То есть там уже, то есть, как бы я вам все сообщу. Но сейчас я что-то не вижу никакого этого роста. Это что-то мне сильно напоминает, ребят, очень пиздеж напоминает, если называть вещи своими именами. Просто реальный галимый пиздеж. Это просто такой прогрев публики. А сейчас, я представляю, сейчас то, что вывалится обратно, сейчас с посудки туда. Я сегодня публиковал, где я студию продал. Можно сказать, в 2 корпусах 40 квартир посуточно. Дом рядом этот построили, там дом на Плесецке или какой-то там, на Комендантском, там
79 квартир посуточно. И что они будут, что там, все сидеть в межсезонье, что ли? Что они там, были больные, что ли? То есть, или там будут за 10 тысяч работать. И все туда пойдут. Так что, что-то, ребят, у меня очень большие подозрения, да, там, что, может, эти губы-то не раскатывать особо, что там какая-то такая тяга идет, так, и драка на просмотрах. Что ни хера нету, ребят. Очень будет прикольно, если эта двуха на Ваське сдастся за 70. То есть, да, то есть берем, да, всю вот эту страшную инфляцию вместе с ростом, да, и денежной массы, и плашмя ее засовываем всем в жопу, блядь. Что как сдавалось за 70, да, там, год назад, ну, так и будет сдаваться за 70. Очень, да, ну, вот это, блядь, что-то очень такие, да, это подозрения терзают, вот. Ну, я вам расскажу, как там что происходит. Ну, что-то похоже, что-то такое, вот пиздливость инфо-цыган, она просто уже начинает, уже какая-то истеричная идти, то есть, ну, то есть, или уже скоро врать начнут, спроси, сколько времени они тебе соврут, то есть, вот. Ну, в общем, будем, да, ребят, продолжать наблюдение, все, давайте.